черный экран, и все заново загружается. И получается циклическая перезагрузка. Сейчас выключу кому. Пишите в комментах способы починки. Безопасный режим у меня не работает. Никто не дает создать загрузочную флешку. Это касается Windows. Это касается Windows 10, Windows 8.1, Windows 8 и Windows 7. У меня Windows 7 стоит. Причины могут быть такие. Либо устарела термотавский комп, слишком перегружен, либо сейчас есть какая-то функция, но я уже ее почистила, и комп выглядит у меня вот так вот.